Привет, однополчане. Очередная рубрика в гараже. Сегодня у меня Вектор Б с очень нехорошей неисправностью. Прежде чем начать все манипуляции, необходимо нам отпустить ступичную гайку. Не забываем, иначе потом будут проблемы, чтобы застопорить нам колесо. Итак, что нам нужно? Нам нужно снять суппорт, нам нужно снять тягу, нам нужно отсоединить стойку. Стойку отсоединяем, выворачиваем ступицу сюда, соответственно гайку сорвали, откручиваем шаровую и снимаем вот этот поворотный кулак, можно его так назвать, но не кулак, а поворотная цапфа. Таким макаром вот и будем ковыряться. Здесь шестигранник на 10, здесь болты на 18 гайки, здесь 19 гайка стоит, здесь 30 у меня. Ну и все. Потом надо будет опять ловить схождение, развал точнее, потому что сейчас, когда откручиваешь стойку, здесь имеется вот такой ход. Хух. Ну вот, почти раскидал. Осталось гайку открутить с шаровой и вытащить эту всю трихомудию на стол. Так что дело идет потихоньку. Ну вот добрались мы до нашей трихомудии. В общем, вот эту нам часть надо немножко расширить. Точнее, убрать болгарочкой, чтобы у нас лучше обжималось вот это посадочное место. Ну что, берем болгарку, дохреначим. Надеюсь, у меня все получится хорошо. Ну вот так вот сделали. Значит, сейчас у нас будет что? Будет все хорошо. Обжим появится. И будет все красиво. Вот так вот. Ну вот, как это выглядит. Подтянулась. И зажалась все. Теперь она гулять тут не будет. Это хорошо. Ну что, ставим все на место. Так, что мы имеем? Косточку накинули. Тягу рулевую накинули. К стойке прикрутили. Низ шаровую закрутили. Остался диск тормозной, суппорт. Ну и потом уже в конце подтянуть гаечку ступицы. Это когда уже будет на колесах. Что я из этого еще нашел? Нужно менять сайлентблок, потрескался. Нужно будет уже задумываться о подшипнике ступичном, потому что он уже подвывает, подшумливает. Набил туда смазки, сейчас сколько проходит, но скорее всего скоро уже придет алис полный. Ну все, машина на колесах.
Осталась небольшая проверочка по трассе. Куда ее будет телепать, влево или вправо. Ну, сейчас стойку трогал. Надо будет насчет схождения еще посмотреть. Что сказать. Неисправность неприятная, но не критичная. Поддается ремонту без особых вложений. Без никаких вложений. Влаживаешь только свое время на это. Так что, ребятки, если что-то чувствуете с рулевой не так, смотрите, лазите, не можете сами, отдавайте на станции, чтобы перетряхнули всю подвеску. Потому что здесь можно грешить и на резину, здесь можно и на пальцы рулевые грешить. Ну вот как у меня получилось, просто разбита посадочная шаровая опора. Все. Сезон продолжаем ремонтов. Дальше у меня будет замена печки радиатора. Или наоборот радиатора печки. Тоже на Векторе Б. Там, судя по видосам, еще тот геморрой. Радиатор в наличии. Найдем время. Полезем делать. Потому что он у меня потек. Бежать начал уже давненько. Год. Сопливить. Ну, в этом году к зиме ближе уже критично. Так что будем заниматься. Будем снимать. Будем показывать. Всем спасибо. Подписывайтесь. Всем рады. Пока-пока.